55 апрельских поручений главы Коми. Это программа действий на ближайшие годы и дорожная карта для реализации конкретных предложений, направленных на развитие региона. Так, руководитель Усть-Куломского района оценил поручения губернатора, сформированные на основе ежегодного доклада. Сергей Рубан выделил первоочередные задачи для своего муниципалитета. В сфере образования это строительство новых дошкольных и общеобразовательных учреждений. В ближайшие годы в планах возвести детский сад на 100 мест в райцентре, школу в селе Пожик и поселке Смолянка. Уже в процессе возведения школы в Усть-Куломе и Помоздино. Что касается развития транспортной инфраструктуры, мы все знаем, что продолжается ремонт автомобильной дороги Сыктывкар-Усть-Кулом. Планируется ремонт в этом году понтонного моста возле села Уснем, установка нового понтонного моста в селе Вольдино. Также будет проводиться ремонт республиканских дорог в населенных пунктах района. Ну и наша задача подключиться, в том числе и по муниципальному дорожному фонду. Очень было приятно увидеть в поручениях пункты касаемо развития спорта и культуры, потому что для нас это очень важно. У нас одно из наибольших количеств таких учреждений по республике, и учреждения культуры у нас требуют ремонта, обновления оборудования. В этом году будет уже проводиться ремонт у нас в домах культуры в Югудьяге, приобретаться оборудование для клуба в Диасерии, в селе Усть-Кулом у нас появится новый экран. Ждем автоклуба. В Усть-Куломском доме культуры будет установлено оборудование для просмотра кинофильмов. В районе тем временем растет количество желающих заниматься спортом. Сейчас завершается строительство лыжероллерной трассы и начато проектирование универсальной спортивной площадки в поселке Югудьяг. Создание новых рабочих мест – еще одно важное для сельских территорий поручение. В Усть-Куломском районе наиболее перспективные в этом плане отрасли – сельское хозяйство и лесопереработка. Сегодня на федеральном уровне был одобрен инвестиционный проект ООО «Коми Инвестпром». Это группа компаний «Форест» из Тульской области, которые у нас на территории Усть-Кулома оборудовали сегодня лесоперерабатывающий завод. Им будет предоставлена древесина в размере 300 тысяч кубометров на территории района. Уже сегодня там работает 150 человек из местных жителей. И мы планируем, что количество рабочих мест будет увеличено до 220-230 в ближайшей перспективе. Также, сегодня у нас есть очень интересные проекты в части развития кооперации в сельском хозяйстве. Не менее значимые направления, обозначенные в поручениях главы – обеспечение жильем детей-сирот. Индивидуальное строительство также на особом контроле муниципалитета. Мэр Усинска Станислав Хахалкин, в свою очередь, особо важными для муниципалитета назвал поручения, связанные с развитием медицины. То, что возрождается, в общем-то, получает новое дыхание программа «Земский доктор», в рамках которой сегодня врачи получат миллион подъемный и фельдшера это 500 тысяч рублей. Для нас, для Усинского района, это очень актуально и важно. Мало того, мы сегодня в рамках этого работаем совместно с Волколкоми. И, наверное, все вы знаете, что будет строиться 2 амбулатории в Мутном Материке в селе Божий. Это позволит закрепить непосредственно как раз специалистов на селах. Станислав Хахалкин отметил и важность развития транспортной доступности муниципалитета. В этом плане особенно значимым для Усинска становится строительство трассы Сыктывкар-Нарьян-Мар, а также запланированная реконструкция городского аэропорта.